Учні Прибузької школи зараз у гостях у Савченка Миколи Ігнатовича, який народився в 1930 році в селі Новоіванівка Баштанського району Миколаївської області. На початок Великої Вітчизняної війни Миколі Ігнатовичу було 11 років. Цікаво, що він пам'ятає? Село Новоївановка Баштанського району Миколаївської області. Є. <сумісті> ну, пройшов в школу, прожив до. 41 -го года, в 41 году, значит, попали мы в оккупацию. Были в оккупации. Вот, значит, мне уже в 43 году было 13 лет. Вот, и нас заставляли, ездил комендант и эти самые полицаи, заставляли работать. А работали мы, называется, пропашка, значит, сапка. Значит, колесо под эти ручки, и там э, три этих плоскорезы э, То есть лошадь, его, вот, значит, один держит за узлу, а второй заставку и между рядами кукурузы э, просапывает это все. Годы, эти были э, 1250 метров, это у нас до посадки туда и обратно. Вот, и такой был случай, значит, идти в те же ложи, это целый день работает, понимаешь, ты один, лошадь идет прямо, она никуда не стоит, вот такая кукуруза не идет, и по одному. А там ехал комбинант и полицай и ждали. Миша Сова, у нас было пять человек, Миша Сова, он у нас был старший, значит, Коля Корнилов, я Миша Добродушный, и, и, и Коля Лепень и я. Вот, вот мы там просто И этот зовется комендант, Ком-ком. Ай-ай, ай-ай. Ну, то есть, иди ко мне. Ты один? Один. Свай-свай, надо два. И плетка, значит, вокруг брюшки его, значит, избили. Вот, подъезжаете туда, к нам они, увидели, что они, значит, мы разбежались, и две покурузы спрятались. Они все равно поехали на бригаду туда. Бригадин приезжает сюда, Я к нам, и, мол, его бригадир бывает. Ну что досталось нас почти каждому плетку. Вот был еще один случай, значит, это <coughs> мы же запаем по 1250 метров, это, вон значит, ну тяжело. Мы, значит, 200, где-то 200-250 метров пройдем и заворачиваем вперед. И так поймать прошли. И с той стороны так. И нам да, легче, понимаете, а середины нет, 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 не пропал где. Дозна, Я не знаю, как они дождались, это, дознались этого, о том, что-то проверили. Действительно, значит, там не просапано. Значит, взяли нас четыре человека, вот везут в эту баштанку в, к этому коменданту на не полицай, не на есть, okay, а там между Ивановкой и Баштанкой, значит, есть зеленый гай, село. Значит, решили нас закрыть в кузницу, А утром они побеседовали, а утром вот отвезем. Ну, закрыли нас четыре в Кузницу туда. Вот, понимаешь, еще раз отлупили там хорошо с плетками. Ну, сидим, что же делать? Попасть в Баштанку, действительно, в комбинанту, значит, ну, или куда, я не знаю, что, что могли, не могли, и расстрелять, могли, повесить, там и вешали же партизан у нас. Понимаешь ты, и Миша, добродушный, говорит, слушайте, а давай попробуем через, это, через дымоход. Он там хорок, в кузницы. Попробовал бы, вылез, мы все убежали. Убежали в лесопосадку. И смеемся друг для друга, понимаешь? И не поймешь, друг друга не поймет что. А кажется, мы же все в саже замазаны, вот смеялись. Ну, домой мы пришли только к ночи, мы боялись прийти, понимаете. Я, наверное, так рассказал, а, что в это время их выбили. И груз попался в нашем. Понимаете? А мы тогда побежали, как раз туда побежали за парашютом. Мы парашюты тогда брали, ходить не в чем было. А женщинам. женщина, маме вот это варит, тогда парашют принесли. А там лошади побиты, ой, это, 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 это страшно. Винтовку, в копи, от кого, гранату. Ну, мы же это собой. Подарок как посадова. Мы старались везде, где Да, так, Конечно. Вот, и мы пришли туда, как раз наши только заняли село. И вот этого самого идут немцы, войска идут. Начали, значит, начали минометом устреливать Они значит, и развернулись и ушли туда. Понимаешь, ушли, ночью видим, так, там такое зарево большое, значит, они, наверное, сожгли все свое. Вот мы на второй день пошли туда, как пацаны, вооруженные, пошли туда. Пошли туда, понимаете, там сколько трупов, это шинель только разбита, и, значит, видать, что с головы тут вот это вот, с э, волосы, это все страшно, понимаешь, понимаешь. Это ходили, забирали, разбивали, тоже нельзя было это все, понимаешь, что полоски собирать тоже нельзя было. Ну, в общем, все то, что вот это посеяли, что собрали, сразу с поля немцы забирали все. Там ничего не оставалось. То, что то угорожье, это все то